Доброго здоровья, коллеги. Брагин Сергей Мелитополь. Значит, я хочу немножко добавить к отчету, который был. Первое по сайту. Вы знаете, сайт мы создали, и его мониторят. Его читают не только иностранные коллеги, но и наши местные. И даже некоторые видео пишут по этому поводу. Да? Вы, наверное, все видели видео Гайдара по этому поводу. Это э, говорит о том, что мы есть. Это показывает, что мы существуем и собираемся дальше существовать. Дальше, что хотел сказать. По, по одной проблеме, которая у нас сейчас есть в пчеловодстве. Проблемой является на сегодня наш закон о пчеловодстве, который есть. И также технологичные выборы по племенной работе по этому пчеловодству. Если даже почитаете в определении, так, то там совершенно сравнивается, ну, нивелируется понятие такое, как порода и аборигенная пчела. Другими словами, ну вот прочитайте в законе. Это практически одно и то же. Поэтому этого закона как такового невозможно выполнить. Он не работает и не будет. Даже в общении у нас мы многих вещей не понимаем, недопонимаем, называем одними терминами разные явления или наоборот разные термины одним явлением. Я считаю одну из задач наших. Это принять участие в разработке нового закона, более современного, и написать определение, чтобы четко было, не было разных толкований по одному и тому же явлению. Ну, например, все знают, чем отличается раса от породы. Тишина, да? Правда? Простой вопрос. Раз от породы, чем отличается? Раса это популяция, яка местная. Местная, да, человека спорилась на эту территорию, жила. А порода это Правильно. да, культивирована человека. Правильно. То есть, если краси применить за технические приемы, она станет породой. Но порода, кроме названия, должна еще обладать хозяйственно полезной полезными признаками и известной родословной. А известная родословная может быть только при контролируемом спаривании. То, что нам э, ну, много лет в Советском Союзе рассказывали, что вот мы какую-то работу ведем по местным пчелам, э, то сейчас оказалось, что никакой работы и не ведем, и опять мы должны идти в горы, идти к людям, искать неизвестно где тот материал, который, с которого еще можно что-то сделать. Так, дальше я хотел сказать по контролируемому спариванию. Юра отметил, что у нас есть сейчас и облетники, и ИО. Значит, без него никакой работы с бакфастом быть не может. То есть это должно во главу нашей работы лечь. Еще хотел обратить внимание на такую вещь, вернее не обратить, а повторить просто-напросто. Мы мало уделяем внимания созданию отцовских семей. Очень мало. Вот если говорить об отечественном украинском ну, пчеловодстве, то вся работа велась к тому, чтобы понудить матку тянуть маточники. Ну, типа купите у меня маток хороших, боу мой сосед, а хороший дом. То есть это должно уйти на задний план. Мы должны сами формировать. Скажу почему. Трутин, Юра сказал, не принимает участия ну, в селекции. Но на самом деле он 100% передает генетику бабушки. Причем он идентичный. Если мы хотим получить какой-то результат гарантированно... Мы это с большей вероятностью получим через трутня, а не через матку. Почему? Трудня отдает все свои 16 хромосом, все 100%, а матка отдает всего лишь те же 16 хромосом, но в неизвестной нам комбинации. Так? А, да, да. То есть э, мы должны с матки... Э, от, ну, э, как, как это правильно сказать? Значит, генетику матки выбрать, то, что нам подходит. А трути нет, он и, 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 ну, однообразный, и через него мы гарантированно получаем то, что нам надо. Теперь по работе облетника, хотел сказать. Значит, работник, облетник, пятый сезон будет работать. Так? Каждый сезон мы формируем новую группу отцовских семей. Я благодарен моим коллегам, которые помогают эту часть работы делать, то есть делают отбор отцовских семей, то, что подходит, потому что, ну, правильно сказал, один человек эту работу не сделает, поэтому нас и группа. И я предлагаю всем подключиться к этой работе. Если у кого сработала какая-то матка, сделали группу аналогов, выделили, значит она имеет право дальше оставить после себя след, и эту работу надо проводить. Теперь хотел сказать о перспективах. Я думаю, что в течение этого года мы предложим обществу пчеловодов всей Украины. Некоторое технологическое решение по облету маток, которое позволит нам вести селекцию у себя на пасеке. И более гаранти... с большим вероятным процентом облетывать у себя маток. Мы понимаем, что можно за два года поменять породу у себя на пасеке. Это делается... Ну, легко, это раньше мы не знали. Я 4 года с 2012 года по 2015 собирал материал откуда только можно, читал статьи через Google переводчик, не все понимал, не все правильно понимал и в конце концов... Тот материал, который дал на лицензию Брониславовича, он чип-чип-чип-чип и 4 года году под хвост, одну матку оставил, а все. Остальное все говорит не годится. Почему? Потому что даже э, облет на фоне 60 семей бамфастов не является контролируемым спариванием. Облет э, на фоне разных семей отцовских, то есть 2-3-4... Не является контролируемым спариванием, потому что мы не знаем, что это только одна должно быть. Чем отличается облетник от репродуктора? Облетник мы точно знаем, какая отцовская семья. А репродуктор мы делаем насыщение. Насыщение разных семей, трудом, разным трудом, для того, чтобы получить маток, которые дадут эффект гетерозиса, который принесут больше меда. Задачи разные. Ну, в принципе, у меня все. Можете, еще хотел об одной вещи сказать. Мы э, совершенно на сегодняшний день э, не работаем с, с грантами, с программами, которые э, ну, позволят каким-то образом проводить нашу работу не за счет собственных средств. А на сегодня она полностью за счет собственных средств я понимаю, есть некоторые проблемы, есть противники Бакфаста, но он существует, он уже вошел в нашу жизнь, и он уже никуда не уйдет, даже если его будут запрещать. И ну, почему я так считаю? Потому что, ну согласитесь, если матка родилась в Украине, то она уже, считай, имеет украинскую происхождение. Да, то есть, э, если подходить к такому э, методу, как, типа, запретить карнику и бакпас в Украине, это надо, получается, и коров голландских всех подсылать в Голландию, да? И курей, и так далее. То есть, это путь никуда. Бакпас есть, он был и будет. В принципе, все, я что-то забыл сказать. Да, да, я тебе расскажу.